Пиво подержишь? Этого безумного лыжника зовут Вова Ветер, и он забанен за неадекватное поведение почти на всех горнолыжных курортах России. Вова – самый настоящий панк, который отказался от высокооплачиваемой работы и предпочел жить в кайф. По слухам, Вова живет в автобусе в лесу, который оборудовал сам. Вова – профессиональный лыжник, но его никто не учил кататься. Его фирменная фишка – это взлет на лыжах на парашюте. Вероятно, взлета 38%. Только посмотрите на этого безумца. Но не все его трюки заканчиваются удачно. Однажды он задумал прыгнуть с огромной скалы без каски и потерпел фиаско, чуть не разбив голову. Он катается на лыжах, держа пиво в руке, не забывая пикапить девушек-лыжниц на склоне. Как говорит Вова, Лыжи должны быть для кайфа, а не для трюков. Ветер может быть противным и назойливым хамом, а на следующий день на волонтерских началах заниматься с детьми-инвалидами. А что вы думаете про Вову Ветра?